да. вся батарея у нас так идейная. Да вот мы заживем. скоро, <связи> подождите, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Это просто держит старое, старая, хочет жить. Думаю, да, посмотрите, он вырос, наверное, кушал. Да, на бесплатный. Понятно. Ну, ты

あっ

что? Не буду, я, я без шапки, простужусь простужу еще и буду все экзамены дома болеть. Посмотрел? Все? Я посмотрел. Я думаю, что в тандеме с милицией мы должны навести порядок помочь, даже не поможет, то, что там, вам им помогать, в принципе, нам, нам, надо помочь, мы реально нуждаемся в вашей помощи, потому что мы не понимаем, что за люди здесь находятся. Пусть дадут документы, каждый потихонечку, есть предприниматель, если у него ЧП, он платит, дайте документы, давайте общаться, может, он кому-то другому платит, мы же не знаем. А. Порядка 120 человек, ты Ну вообще же, не никому, никому не платят, никому не трогают. Ну, скажите, пожалуйста, что сегодня Представьтесь, пожалуйста. Он юрист человек. Видите, с рыжей Он расскажет вам все. Расскажите, пожалуйста, как вас добудут? Добрый день, а сказалось, что вовремя? Я юрист, я всего лишь юрист. там пояснение с милиционерами. я все расскажу.

对、嗯、不对？啊嗯

А Зато у них есть маски покупать. Ви думаєте, що, верханічині? Ну, послушай, зимний, а не си мені пожалуйста, що ти Такі, які, які, Да, да зарабатываю. Я же скажу, не читаю. Охраняю. А вот і такие молодые, молодые в масках.

Я говорю, дети, поснимайте маски, мы вас покажем в интернете. Знаете, как мама обрадуется вам. Это ж вообще ваш возраст, дети мои дорогие, учатся в академиях, в университетах, занимаются чем-то дельным. Они Ольга Владимировна, за непонятно за что ходите тут. Так а где же это Ольга Владимировна, а которая все? А где там? она сама? Что ж она сколько? своих детей сюда а не выведет? Мы детей сходим. Так нет, пусть она идет сюда. А она, надо, не не, Я, не, она. Идет сюда, А что вы здесь? Вы ее приведите сюда. Да, по милиция, да, милиция, что вы, что вы стоите? Приведите ее сюда. Что нас спряталась? На на а а не не это юристы, академики. Что вы говорите? Солнце мое. Рассказываю тебе, как юрист. Послушай меня. Рассказываю тебе, как юрист. Что мы, люди, предприниматели, и вот это вот, что директор там Кудрявцева, Шмудрявцева, нам это по барабану. Мы все предприниматели. Да. Поэтому, если здесь что-то не так, то да, мы да, придем да. сюда. Если там что-то не так, то да. мы все южненцы. Да. А вы, ребята, заберите... Да. Вы, говорит, не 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 работа, за... Я за, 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 за Это основания. ты как юрист. Да, так приведи своего директора, пусть она покажет... Пойдемте в кабинет ней, если кому? Если ней, а ты что, хочешь, в чтобы она потом сказала, что Надежда Ивановна да. ей наркоту да, О чем ты а говоришь? Мы с этим уже знакомы. Зачем все у Привет. Мы с этим уже знакомый. Берегись. Многие. А детей что вы привлекаете а к этому? Он как он вам не стыдно? Не Голову ему не холодно, а нос Да было бы за кого стоять. Я не не позорьтесь. Отпустите позорчи. Вы думаете, вы голосом что-то решите? А, Должу, а вы чем решите. Законом да нет закон. у вас. Закона. Закон. Солнце мы, я не знаю, а а, это... если да, это будет, это да. не смешно. Потому что мне надо человек вообще не Не надо было надо было надо Человек, мать, бабушка, и вот это вот да, взять на себя такой грех, вот этих вот 17-18 летних детей сюда притащить, позорище, если бы он тут что-то началось такое. У нас вот она сколько мужиков, начнет, и ей не жалко, она что, что эти дети бы меня. пострадали? Не жалко, что у людей так жизнь такая А вы, Сережа, тоже как директор, я бы вам сейчас сказала, вы столько лет с ней воюете, не знаю, как вы воюете. Скажите, если вы мне... в законе, вы должны были давным-давно отвоевать. А вообще хочу обратиться к Владимир Николаевич, так как это южнинская земля, территория, сделайте муниципальным рынок. Денову, если он не может справиться, пусть возьмет с Одесса юристов. С Киева я ему помогу лично. Если он не может решить этот вопрос. Ее давным-давно уже не, не должно быть. Ни кудряцевой на рынке должен быть единственный, единый рынок коммунальный. процентов. И мы все вы подписываемся. И все бы деньги шли действительно и в бюджет города. А так Кудрявцева говорит, да, что она кому-то платит, еще кто-то кому-то платит. Левыми, правыми, блатными. Короче, конечно, то итоге денег в бюджете нет. Но зато пусть они нас, предприниматели, спросят, какие деньги выплачиваем мы. Бешеные. Тут можно не только дороги построить до Миза. И до города можно сделать дороги за те и деньги, что мы деньги платим. Да. И крытый рынок должен быть давным-давно. За те деньги, что мы платим. А то 29 директоров и толку нету. нет. А Оплатим мы, мы, а мы одни-единственные. И каждые полгода шоу на устраиваем с телевидением. А полгода то туда никакого. Вы платите. Ну как вот а Мы, допустим, патриот, мунициальный патриот, рынок. Мы начали с Мы платим. Коммуниев. Мы охранный рынок. Рыно. Мы платим. У нас все чеки есть. Просто эти да. чеки немножечко смываются, почему-то я не знаю. Вот чек, если выбивают. Вот поэтому платите в банк. Через банк. Приватбанк. Не так много денег берет, зато ваши Через деньги вот видны. Эти чеки У мы просто... платим практически. У нас практически. есть, есть руководители, за которых мы голосовали, их выбирали. Они должны разобраться Ой, в этой, где в этой ситуации. Где хоть один депутат? Ой, вот депутат стоит. Где разобраться в этой, в этой ситуации? В этой наш ситуации. А депутат, наш депутат. Идите к нам! Так, товарищ ну. депутат, туда? Вот, пожалуйста! Поговорите вы! Подавите вопрос в, в корпусе, чтобы сделали весь судок не А? Ситуацию. Я вот Причу. только пришел, какая ситуация? Девушка, снимите вот детей, я сейчас... может, мамы по глазам их узнают. Вот я сейчас пришел, какая ситуация? Вот это вы же для людей! вообще, школьников... Не, ну самое страшное то, ну, что еще в Великобритании, она, она думала, сейчас в еще при Оле, Оля тут бегала Дай с этими слушать, треногами, девочка. но дело в том, что сюда Вы не вмешивается ни директор, ни... На этот маленький рынок, пусть но, это но, будет но, известно и слышно, одного директора вот достаточно, и нашей работы, один директор должен быть, давайте люди выберут директора одного. А одного хватит. Давайте народ выберет одного директора, и не будет у нас этой борьбы. Вы понимаете, что... Я извиняюсь, вот это я хотела сказать. А куда эти дети бредные стоят? Посмотрите, они же голодные стоят. Посмотрите на их лица. Посмотрите. Ну кудрявцева об, обещала, год, что заплатит, он, но это же а не первые. Ну дети там об этом не знают. Они, -то они ему платили, Оля. 10 -10 да, они-то не знают об этом. Она то всем обещает, что заплатит бешено. Взять куда последний и как быстренько свалил. Сколько да сколько сейчас уже, ребята? Сколько Тоже, репутацию себе тут испортил с народом переругался? Около 9 часов приехали, ребята, автобус микроавтобус вышли, все вот ребята в балаклавах. Неизвестно кто что чего. Ну мы знаем, что вот уже несколько дней ходят ребята, представляют, как бы, они сказали, юридические лица, представляющие интересы Кудрявцевой. И они нам сказали, что тот, кто не заключил договор с Кудрявцевой, работать на рынке не будет. Мы сделаем все, чтобы вы здесь не работали. Вот поэтому мы вот, и теперь в недоумении, понимаете. Что чего? Она говорит, что мы незаконно стоим. Но ну, мы все зарегистрированы в налоговой. Мы платим все налоги, пенсионные. Ну все, короче. И теперь вот, пришла милиция, они на буром на милицию еще пёрли, Это вот вы приехали. А то они за грудки хватались с милицией. Тут вообще цирк. И вообще, куда приехать? Мало того, что там детей набрали, те не понимают, куда. Еще и, и, тут одна женский коллектив, приехали, как всегда, пять эти ребята. Мы не заключим договор с Ольгой Владимировной, иначе нас всех отсюда уберут. Потому что только она здесь директор. Ну, честно говоря, еще пока спорный вопрос по поводу земли еще. Судовая тягуна, наверное, на предприятиях. Продав... Нет, на предприятиях. Здесь тоже она суется с предпринимателями. Тех, кто ей не подвладен, она старается всяческими каверзными путями. Ребята говорят, что они подходили к нам, типа, покажите документы. А, придите, покажите туда документы. Я говорю, ребята, если вы хотите посмотреть мои документы, вот, пожалуйста, у меня на рабочем месте есть все. Патент, свидетельство договор на уборку там территории, все у нас есть. Кто хочет, пожалуйста, приглашаем. Где? И вот сейчас закатила это все, колотила, бог его знает что. Наташа! Вы, получается, плата за мисс Кооператива. Ну именно мы не платим за, мы платим только за услуги, потому что ну, уборку территории надо, все остальное. За местовое місцевыми... не платят? Местовое не платят, сейчас, а я... сейчас они принесли а бумажки, да. что если в течение трех дней мы не предоставляем документы, то нас отсюда типа вышло. А ну, что не даете? Ну, не не даете? Ну, и как... Это каждому принесли, у нас такие бумажки есть уже. а ну, сколько заключили договор? У вас есть с допустим, не заключать договор? А с ней совсем немножко, у нас практически весь рынок с ней не заключен. А как это количество? Человек 100-150 не заключены с С ней может человек 50 или 60 заключено и все. Такие напады дребни торговцы. В основном она пользуется вот под крышей, которые вот бабушки приезжают, вот которая рыба вот с ней заключена. И вот ну, кто под крышей, вот под этой, которая. Все остальные это не, с ней не работают. Вы принципованы будут, даже если они тут два 2-3 дня стоят. У... <плевает> даже не то, что они не принципованы, немножко надо реально смотреть на жизнь. Мы здесь живем не столько, как говорится, жируем, как все считают, что мы на рынке жируем. Просто практически выживаем потому что больше дохода нет, только здесь. Ну давайте закроем рынок дальше. Кто нам предоставит рабочее какое-то место? Никто. Ну, наоборот, вместо пойти, чтобы какой-то компромисс искать, наоборот, все время, вот она старается нам какие-то гадости. Вы же нарзов, э, ей вы, э, правильные документы на займ. Да, мы сказали, придем здесь, заключим с тобой договор, без проблем. Но только надо все это реально делать, а не так, что хочу делаю, хочу не делаю, я хозяйка и все.